Я считаю, что футболисты просто показали 150% своей готовности, своего умения. И с этой командой действительно за эти два сезона сами футболисты отдали все, что у них есть. И действительно выиграть досрочно два чемпионата Украины, это дорогого, дорогого стоит. Можно побачить силу в свою в матчах с Шахтером. Якось так с Шахтарем вышло две поразки. В первом круге за счет чего Шахтер нас обыграл? За счет того, что они провели более 20 быстрых атак. Шахтеру это непозволительно, это такая роскошь для Шахтера проводить 20 быстрых атак. Это значит, что мы вышли, мы хотели просто эту команду развести, стоять с мячом контролировать, в середине теряли мячи назад не бежали, даже если бежали и не успевали. То же самое произошло и в этой игре. Мы опять же вышли, думали, мы сейчас будем катать мяч, и мы обыграем эту команду. А команда использовала наши ошибки, и все свои голы шахтер практически забил из-за наших ошибок. Во второй игре, конечно, я думаю, это потеря мотивации. Мы старались, сделали все, но я не видел... Не видел у ребят той мотивации, которая присуща этой игре. Мы ребятам сказали до игры, что у них будет два выходных, и это абсолютно нормально. Мы не можем сейчас обвинять футболистов в том, что, да, обидно мне, президенту, я, я говорю, я три дня вообще ни, ни, ни в интернет никуда не выходил, ездил на базу, смотрел игру, анализировал почему. Но футболисты, наверное, они заслужили наше уважение своей игрой во всем чемпионате. И сейчас из-за одной игры, там, не знаю, всех штрафовать, всех убирать, забирать их выходные, есть у них семьи, они добились чего-то в этом чемпионате. Насколько я знаю, Игорь Сурки сказал, что премию команда за чемпионство нет который мы после матча Шахтарем. Чи это правда, чи это возможно. Це... Кому сказал? Футболистам, команде. А, вы, а вы, вы, вы к чему? Футболиста, к футболистам и команде. Откуда вы знаете? Просто чула с средины команды такую информацию. Да я уверен, что президент какие-то слова он мог сказать на эмоциях. Но сейчас он успокоился и понимает, что сейчас команда «Динамо» без квалификации попадает в Лигу чемпионов. Что будет после чемпионата Европы, никто не знает. Не просто будет пройти эту квалификацию. Все это понимали и, и это чемпионство. И следующая Лига чемпионов, наверное, она придаст... Придасть сіл ребятам работать ще більше. Якщо взять два а, сезони, цих найсильніший матч Динамо, те, що ви хотіли бачити, це матч проти Евертона в Києві. Ну возможно, можливо матч в Порту, возможно, матч в Челсі, особливо второй тайм. Я оцінюю гру команди по іграм в Лігі Чемпіонів і в Лігі Європи. Скажу персонально, свою персонально думку. В цьому сезоні мені здається. Ніхто із футболістів Динамо не став грати на голову сильніше. Якщо в минулому сезоні там футболістів 10 почало грати на голову сильніше, то в цьому сезоні немає такого прогресу. Ви бачите на це якісь причини? Це вас турбує чи ні? Що, що значить вирости вирости на голову? Ну, Ярмоленко, я вважаю, вирос. Многі футболісти виросли, як ви сказали, Хачеріді, Драговіч, Віда. Все футболисты Сида Сидорчук, Рыбалка, все выросли. Я не знаю, как вы сравниваете один сезон и второй. В прошлом сезоне мы стали чемпионами, в этом стали. А в чем, в чем разница? Что значит футболисты не выросли? Если бы, конечно, мы проиграли этот сезон, проиграли борьбу с Шахтером, вы бы сказали, да, команда деградирует, команда остановилась. Но я считаю, что Команда росте, і це видно по іграм в Лігі Чемпіонів. Мені здається, не вистачає одного амплуа в Динамо. Футболіста з спринтерською швидкістю. Той, хто може на 10-15 метрів зірватися в центрі поля. Вісім футболістів, центральних півзахисників Динамо, вони всі досить повільні, якщо говорити про ривок. Чи є ось Отсутствие такого плана футболиста наибольшая сейчас проблема. В Динамо для а, атаки. Конечно, это проблема. В любой команде нужна скорость, и в прошлом сезоне ее создавал Лэнг. К сожалению, Ленс ушел в Премьер-лигу, и мы пытались и пытаемся найти ему замену. Дерлис, который пришел, он сталкивался немножко с другой линией обороны. И все, все матчи в этом сезоне, которые он дал, хорошие матчи, это, я считаю, матч против Макаби, против Порту, против команд, которые не просто сидели в обороне, а пытались атаковать. И у нас было пространство. В чемпионате Украины ему не просто адаптироваться, не просто перестраиваться. Это молодой игрок, и мы надеемся на него, надеемся, что он адаптируется. Но но сейчас Динамо в швидкости програє Шахтеру. Наверное, Динамо выигрывает у Шахтера чемпионат из-за того, что у Динамо есть команда. Почему мы проигрываем в скорости? Что у нас нет скорости? Ярмоленко дает скорость, Дерлис дает скорость, Олег Гусев дает скорость. Почему мы проигрываем в скорости Шахтеру? Дуже важко, когда практически на половину склада вашего склада претендует много европейских клубов, вы как-то с футболистами говорите, кто-то уже вам казавший хочет пойти. Конечно, мы знаем об интересе, но еще раз, этот интерес, наверное, будет проявляться после сезона, и сейчас об этом говорит: вот я буквально сегодня говорил с президентом, на данный момент нет интереса ни по одному футболисту, и мы сейчас с вами не можем говорить о том, кто уйдет, кто придет. Сейчас этих предложений нет, но они могут быть. Пару Хачериди Драгович вы особо истолажаете, это одна из наистальнейших в Европе центральных я думаю, что эта пара играет за счет того, что играет команда. Ведь сейчас, если сравнить, то количество атак, которые идет на нас, и которая была там год-два назад, то это абсолютно большая разница. Почему? Потому что сейчас при потере мяча до защитников практически, как я говорю, мяч долетает в крови. Потому что там действительно сразу идет прессинг, стараемся отобрать мяч. И у Хачериди Драговича не так много работы, как было раньше. Но они свою, как говорят, они свою работу знают гарно. Они, они работают, они стараются. И, наверное, тот показатель, да, мы сейчас пропустили 10 мячей, 6, к сожалению, от Шахтера, но во всем чемпионате пропустить 4 мяча мяча, наверное, это непросто. И я всегда говорю, и забивают все мячи, и пропускают команды. А фланговые защитники Силва и Антуныш достатний ли у них для того, чтобы в той футбол, которую вы хотите? Вот, Постоянные подключения в атаку. Особенно про Антуныша, потому что в минулому сезоне он там, и забывал больше, и отдавал больше, здається, передач. Сейчас как-то он на атаку не так, как качественно играет. Весь вопрос стоит в конкуренции, к сожалению, и у Даниила и у Антонуша в этом сезоне, особенно во втором круге, не было достаточной конкуренции. Женя Макаренко к сожалению перенес очень тяжелую операцию, очень тяжелую травму. И сейчас еще не оправился от нее. Я много говорю. Жене. Надеюсь, что он вернется на тот уровень. То же самое, Морозюк получил травму. И не просто не просто выходить на поле и отдаваться 100%, когда ты знаешь, что 100% в следующую игру ты, скорее всего, будешь играть, когда у тебя нет конкуренции. Это касается не только крайних защитников или центральных, это касается всей команды. И, наверное, особенно во втором круге, эти футболисты практически не чувствовали конкуренции. И в какой-то мере, возможно, я, я, я не могу судить, снизили к себе требования. Я знаю, что вы изучаете цифры, тактичні цифры вашей команды. За эти два сезона, какие сетки, цифри, які дуже сильно піднялися у «Динамо», на что бы вы обратили внимание? Да, наверное, цифры интенсивности, то, о чем мы говорим. У нас есть, можно, можно сделать пробег, там, футболист пробегает в среднем 10-12 километров, иногда 13. Но важна цифра интенсивности игры, важна цифра на максимальных скоростях, сколько они отдают и... По сравнению с прошлым сезоном, в этом сезоне на 1-2% это выросло. Это действительно важно, потому что по этим цифрам видно, потеряла команда мотивацию, готова она не просто стоять, катать мяч, контролировать мяч, а готова она играть интенсивно, готова она, когда нужно ускоряться, отбирать мяч всей команды. Наверное, это важные цифры. И я считаю, что важно, чтобы эти цифры не упали. Если эти цифры упали, именно интенсивность игры, тогда, тогда уже надо разговаривать с футболистом, почему они упали.